З 52 будівель, що стоять на балансі відділу освіти слов'янського міськвиконкому, постраждали під час обстрілу 27 будівель. Вісім з них дуже серйозно. Ми побували на території двох шкіл 10 та 13, що в мікрорайоні Артема, три поверхи лівого крила будинку 10 школи, постраждали. Сьогодні ведуться ремонтні роботи бригадою міністерства інфраструктури України високими темпами та якісно. На сегодняшний день ситуация более-менее стабильная, потому что если вначале мы не знали, кто возьмется за восстановление, сейчас уже все решены, вопросы все решены, работы начались, работы ведутся эффективно. Помогает нам финансовая поддержка очень большая от фонда Марины Порошенко, материалы были завезены, и уже пришла бригада с энергобуда под руководством Геннадия Анатольевича. Я должна сказать, что действительно люди работают на совесть, делают все, что от них зависит, устраняют все те недоработки, которые были. Приходят родители, приходят учащиеся. И очень многие родители восстанавливают свои классные комнаты и коридоры. И я думаю, что такие совместные усилия приведут к тому, что 1 сентября школа будет работать. В 13-ту загальноосвітню школу в одну з перших влучив снаряд. Пошкоджено актову залу, дах та стіни. Школи ремонтують своїми силами. На сьогоднішній день школа практично готова к проведенню учебних занять. Постраждала криша у нас, кладка в актовому залі, 23 окна було разбито, 4 з них это стеклопакети. На сьогоднішній день, благодаря помощи волонтерам, нам удалося восстановить крышу полностью. восстановить кладку разбитую, удалось заменить стеклопакеты и практически полностью заменены стекла. Остаются небольшие вопросы по нескольким окнам, но в течение буквально нескольких дней мы эти все вопросы решим. То есть сейчас идет покраска аудитории и... Как всегда, косметический ремонт. Думаю, к числу 25-му школа будет полностью готова. Уточните, пожалуйста, волонтеры, откуда, кто славянцы? Значит, это наши славянские волонтеры, ребята, предприниматели, которые с первых дней нам взялись помогать. Вы знаете, что мы одни из первых восстановили повреждения крыши. И вот по сегодняшний день они нам очень активно помогают во всех вопросах. Угу. Ну, Я не могу, к сожалению, назвать. Они да, они хотят остаться неизвестными. Но один из волонтеров очень активно это наш родитель Виталий Савченко. Діти прагнуть навчатися. Батьки сподіваються, що перешкод у освітньому процесі Слов'янська не буде. Надіємося, я уверена, пойдем в школу з 1 сентября. З хорошим настроєм, Заскучили за школою. Ну, по крайней мере, ребенок точно соскучился. 7 липня у Слов'янську йде робота по ліквідації наслідків обстрілів під час окупації міста. Школи запрацюють вчасно. Запевняє начальник відділу освіти слов'янського міськвиконкому. 1 сентября буде, все. буде готова все. Будет готова десята школа. Будет готов первый интернат, 16, -я, 6, -я. то есть, по Славянску, по Славянску, все сядут за парты 1 сентября в своих помещениях. Не будет никакой передислокации, переводов и так далее. Хотя у нас есть предложение. Огромное спасибо Виктору Павловичу Райчуку, директору э -э, химико-механического техникума, который, как вариант, предложил нам свои помещения абсолютно безвозмездно. Огромное спасибо, опять же, Донецкой областной государственной администрации, которая по Николаевке предлагает нам свои помещения на всякий случай. Но я думаю, что по городу Славянскому мы без этого обойдемся.